Ну, всякое может быть, и после переворота в Минске может случиться, что вся Беларусь будет наша, дорогие друзья. А из Витебска дорога на Москву совсем близкая будет. Помните, Наполеон как шел на Москву? Он как раз через Витебск шел. Это самая близкая автострада, которая прямо идет на Москву, дорогие друзья. А тут еще полка Лилновского сориентируется. Ну, и, в общем, нам сказал обо всем на новогоднем поздравлении Зеленский, да? Он сказал, живи Беларусь. Можно понять, что это черная метка... Лукашенка його власть будет звернута в январі місяця, а якщо расисти потеряют Білорусь, вони проигрывают в Іванія і Китаю. Давайте поговоримо також іще про це. Як будуть розвиватись події цьогоріч? Чи розпочнеться там дійсно справжня війна в 2025 році? Чи все ж таки зможемо уникнути іще одного збройного конфлікту? Ну там, мабуть, гібридна вже починається китайські. какой-то траулер решил своим якорем очередной кабель перерезать, да, который шел на Тайвань. Да, ну, то, что было в Балтийском море, теперь происходит возле берегов Тайване Диверсия такая. Но я думаю, что при Трампе они побоятся это сделать. Просто он совершенно неожиданный президент, который Ты не знает что завтра будет. От Байдена можно было понимать, что он сделает. От Трампа нет, понимаете? Просто завтра могут полететь ядерные боеголовки, например, по Северной Корее. Просто раз и все. Они просто туда полетят. Вот. А когда будет стерта с лица земли Северная Корея, Китай тысячу раз подумает, а стоит ли вообще начинать против США что-либо затевать. Дорогие друзья. Ну а то, что должен пасть в следующем году режим Ким Чен потому что Трампу очень будет вот, вот это несостоявшееся, Мирное решение северокорейской страной, да, вот он будет сильно жалеть, что он тогда не доделал этого, как он говорил, Рокертнена жилого, да, то в этот раз он его конкретно может сделать. Поэтому, дорогие друзья, может всякое быть, и Северная Корея может перестать существовать в том виде, в котором мы видим сейчас. Давайте поговоримо про можливий наступ Росії на Молдову. Наскільки це в принципі можливо? Чи є в нього загалом в Путіна або в псевдопутіна а, безпосередньо такі плани на наступний рік? На цей рік точніше Да нет, он просто хочет, щоб замерзло населення, значить, Приністров'я, щоб в конечному ітоку вони проголосували <клухи>, проти нинішньої. Нынешней... Молдавская администрация просто против пар партии Майусанду, тем более сейчас там будут парламентские выборы весной, поэтому до весны там еще такого не будет. Просто они захотят цивильным путем, как в Грузии, взять власть. Но даже в Грузии это пока временно. Но э, я думаю, у них ничего не получится взять власть в свои руки и весной этого года, потому что смысл там что-то начинать когда можно выиграть парламентские выборы. Поэтому они будут пока делать ставку на парламентские выборы. И уже этим занялся Владислав Сурков. Кто не помнит, дорогие друзья, идеолога значит, Донбасса, вот этой всей войны, которая там началась в 2014 году, это был идеолог именно Сурков. И вот Владислав Сурков, именно его миссия теперь решать судьбу Молдовы и Приднестровья. Тобто якихось певних провокацій від Путіна в Молдові найближчим часом не варто, умовно кажучи, громадянської війни або другого там якогось певного щось на кшталт майдануватись. Правильно? Так, абсолютно верно, Ніч такого в ближайшее час происходить не буде. Просто це даже в плюс значить московской власти Заморозить принітровський народ, щоб збунтувався і скинув власть Майсанду на парламентських виборах віз ти і, ну і також ще одна є заява зокрема те, що премєр Канади Джастін Трюдо може піти у відставку. Як вважаєте, чи дійсно це станеться, незважаючи на те, що дуже багато... Багато ЗМИ пишут про то, что он еще не ухвалил остаточного решения. Ну и, власне, чьих рук, как-то кажут, это все справа? Ну, вы же понимаете, ну, достаточно было заявить одному человеку, который еще не стал президентом Америки, что Канада 51 штат будет, как посыпались все там политики Канады. Например, Христиан Фриланд, которая была министром экономики, по-моему, этой страны, уволилась уже давным-давно. Ну, и Джастин Трудо вот показывает мне харарная карта, что это последние дни нахождения его у власти. Да, дорогие друзья, вы можете, конечно, мне заказывать харарные карты, и натальные карты, и годовой соляр. Ссылочка под описанием этого видео всегда к вашим услугам. Влад, Роском, Юэй, по Вайберу, по Ватсапу всегда легко со мной связаться. Ладно, и вас кто может стать замість Трюдо, если действительно все-таки будет как бы відставка Трюдо может выразиться на ситуации для Украины. Ну, они там изберут своего нового лидера с этой партии, с которой он как бы перестанет быть, возглавлять ее. Ну, нужно гороскопы разных людей иметь, чтобы понимать, у кого более выигрышная ситуация. Ну, что касается нас, то, то Трюдо, конечно, то тот человек, который действительно был большим другом из Зеленского нашей страны. Поэтому в плане Канады, наверное, ухудшается ситуация по отношению к Украине. Примерно так же, как она ухудшилась с Британией. Да? Но верим, что будет скинут в ближайшее время. И мой прогноз, в Британии будут досрочные выборы именно в 2025 году. Влади, давайте поговоримо також про Україну. Зокрема, чи буде друга половина січня спокійною для українських міст? Чи Росія знову накопичила величезну кількість ракет і готує масований обстріл? Як ви вважаєте, ну і безпосередньо, якщо це буде, які у січні залишаються небезпечні і позитивні дати для українського народу? Ну, от у нас саме опасне, у час буде період. Конечно же, когда у нас будет жесткая такая позиция Меркурия к Марсу. Это 20 числа января, а также будет там жесткий, значит, оппозиция еще и к Урану. То есть примерно 23, 24, 25 января самые опасные, которые только могут быть. Особенно на день рождения Зеленского, как мы тут узнали. Вот так звезды совпадают, как бы 20 числа января самое опасное, а также в ближайшее время опасное, значит, 9, 10, 11 число. А там еще жесткий квадрат, значит, Меркурия к узлу будет, да, у нас тут негативный аспект, да. И, значит, продолжаться будет негативный аспект Марса и Плутона примерно до этого времени. А поэтому я бы вот так сказал, что да, самый конец первой декады, а также 20 числа января наверное, самое опасное.